Матильда, у кого отвал гидроблока, у кого пинается с драйва на реверс? Скорей, скорей. Чуть газани. Чуть. О, звук исчез. Включи нейтраль. Всем привет! Сегодня будем рассматривать причину постороннего шума на вариаторе GF015 на автомобиле Nissan Qashqai 2013 года выпуска, пробег чуть больше 90 тысяч километров, 1.6 двигатель, передний привод. Данный вариатор не славится своей гипернадежностью, имеет ряд детских болезней. В данном случае у нас посторонний шум, который проявился при данном пробеге на паркинге, либо на нейтрале, когда машина находится, естественно, в заведенном состоянии. Владелец у данного автомобиля один, пробег штатный. Он сам, человек, имеет опыт, 40-летний опыт эксплуатации автомобилями. Он быстро на нем не ездил никуда, бездорожье тем более, ввиду переднего привода. Щадящий режим эксплуатации существовал всегда. И в один прекрасный момент он заметил то, что при переводе автомобиля на паркинг появился посторонний шум. Когда включается реверс либо драйв на месте, посторонний шум уходит. Когда включаем нейтраль, опять он появляется. Это уже говорит о том, что что-то не в порядке с трансмиссией. Когда при разном положении селектора на месте уменьшается либо увеличивается шум, либо его нет вообще. То есть изменение позиции селектора дает знать, коробка это либо двигатель. Было принято решение продиагностировать, откуда исходит данный шум и что из этого получилось. Смотрим. Заводи. Так, звук на паркинге. Сейчас включи драйв. О, звук исчез. Включи нейтраль. Включи драйв. Отпусти тормоз. Ну-ка. Нажми на тормоз. Отпусти тормоз. Нажми на тормоз. На нейтраль. На драйв. Так, пробег у нас 90 тысяч километров. Посторонний звук при движении, который мы сейчас услышали, плюс к этому звук, когда мы включаем нейтраль на месте, либо паркинг. То есть включи паркинг. Ну а на драйв включи. Вот звук исчез. Отпусти тормоз на драйве. Чуть газани. Чуть. Нажми на тормоз. Интенсивность увеличивается при наборе скорости. После диагностики мы выявили, что шум исходит из трансмиссии. Со стороны конусов он даже больше чувствуется. Послушали на всякий случай эндоскопом по типу врачебным. Он дал конкретный источник постороннего шума. И было принято решение демонтировать трансмиссию, и уже дефектовка покажет, в чем причина и что с этим делать. Как говорится, вскрытие покажет.
По поводу того, что редко ролики выходят, ну, заняты рутиной, и ничего такого из ряда вон выходящего интересного не происходило. А данный вариатор можно рассмотреть. В принципе, достаточно интересный момент, почему появляется шумность, как с этим бороться и возможно ли с этим бороться. Поэтому будем сейчас рассматривать дефектовку данного вариатора. Демонтировали коробку. Сейчас будем ее грузить на разделочный стол и уже смотреть, как все это происходит и что дает посторонний звук. Так, есть тут тяжелые фракции. Есть тяжелые фракции. Посмотрим. На фильтре тоже есть отложение металла. Только вот это. И все. Стружки здесь практически нет. Данный люфт не является нормой. Будем разбирать дальше, смотреть. Ну, подержи вот так вот. Так, первичный вал в люфте. Так, давай откручивай. Так, подшипник цел. Вот. В большинстве случаев изнашивается подшипник первичного вала. Вот сам первичный вал. Бывает так, что здесь стачивается тефлон и посадочная плоскость тефлона. И тогда вал полностью меняется. Кстати, он здесь тоже подтерт. Вот видно. Видишь? Угу. Видишь, да? Видишь подтертость. Это раз, что уже плохо. И сам подшипник. То есть посторонний звук именно из этого места исходил при включении, при паркинге, нейтрале, при движении. Когда переключаемся в драйв, звук уходит, в реверс звук уходит. Ну, он полностью развалился. Его стружка попадала в поддон и частично попала в гидроблок. Будем рассматривать состояние конусов ремня. По этим позициям мы рассмотрим, в каком состоянии масляный насос. Пробег у нас практически 100 тысяч километров. Щадящий режим эксплуатации был на данной трансмиссии. Появился посторонний звук. Человек ездит на ней очень аккуратно. В принципе, ничего не предвещало беды. И данная позиция появилась сравнительно недавно, потому что подшипник полностью не развалился, так как он имеет свойство разваливаться. То есть мы бы вынимали этот вал, и у нас бы обойма бы осталась на валу, а здесь бы рассыпанные шарики были бы в этой посадочной плоскости. Надо осмотреть эту плоскость, посадочную плоскость, куда ставится данный подшипник на износ. Плюс данного ремонта это человек обратился сразу после появления шумов. Тогда можно было на что-то надеяться на положительное, потому что особой стружки
она есть в поддоне, но особой стружки нет. И плюс к этому нет такого, что подшипник полностью развалился. Начал разбивать вот эту поверхность. Разбиваться поверхность на первичном валу, на тефлоновом кольце. И мы можем видеть здесь то, что эту позицию тоже под замену. Сейчас прозумируется. Вот. Здесь просто не царапки, здесь плоскость уничтожена. Ввиду того, что вал люфтил, эти позиции под замену. Под замену. После осмотра конусов уже будем заказывать запчасти и далее собирать. Вон она, микропотертость есть. Вон с той стороны. Рассмотрим конуса, в каком они состоянии вместе с ремнем. В каком состоянии ремешок? Ремень. Ремень имеет минимальный износ. Конечно, под 100 тысяч километров пробега. Это щадящий режим эксплуатации. Сейчас зафиксируем. Насечки. Ремень имеет протектор. Вот эти вот насечки, которые существуют. По этим насечкам можно определить степень износа ремня. Эти насечки являются протектором, с помощью которого идет зацепление с конусом, с плоскостью конуса. Сами конуса. Сейчас посмотрим. Сами конуса имеют идеальную плоскость. Здесь надо подсветить. Нет ярко выраженных задиров. Хотя клапан в масляном насосе, он, как мы видим, подклинивал. Потому что имеет ряд задиров, что не особо хорошо. Вот. И хватает каких-то долей секунд, если он в подклинившем состоянии находится при работе. Хватает доли секунд, чтобы была просадка по давлению, и здесь образовались задиры, и подрало конуса, и ремень пришел в негодность. Здесь этого удалось избежать. После дефектовки мы выявили, что источником шума является подшипник первичного вала. То есть вот он, сам первичный вал. Мы видим, что он здесь изношен. В этом месте. Вот тефлон проточило. Ну там на том видеоряде все это видно. И подшипник можно послушать. И он имеет такой вот люфт. Офигительный. Но он до конца не разрушился. Потому что бывают случаи, когда при его демонтаже шарики остаются и разлетаются по всей коробке. Здесь явно видно, что когда только начался шум, машина была поставлена на прикол, а потом отправлена на диагностику и последующий ремонт. То есть при появлении данного шума эксплуатировать данный автомобиль это очень дорого потом выйдет и небезопасно. Потому что шарики разлетятся по всей коробке, я даже не знаю, что будет, но будет очень и очень прискорбно. Плюс еще даже при демонтаже поддона, при осмотре масляного фильтра, здесь можно заметить стружку. То есть подшипник вот визуально цел, но он все равно из-за того, что развалился внутри, стружка из него просачивается и в поддон, и в фильтр, и во всю гидросистему. Что не есть хорошо, потому что если он полностью развалится, то и гидроблок придется потом ремонтировать, и конуса менять с ремнем, и прочее. Почему был данный звук?
Этот вал останавливается только в случае того, то есть на паркинге он крутится постоянно, на нейтрале он крутится постоянно, отсюда посторонний шум. Когда мы включаем на месте драйв, вал, естественно, останавливается, машина подготавливается к движению, отпускаем тормоз, машина начинает движение, как нормально разгоняемся, опять слушаем этот шум. То есть на месте, на реверсе или на драйве данная позиция останавливается, поэтому шум и исчезал. Плюс к этому сам корпус первичного вала, имеет износ, вот, достаточно ощутимый. Эти две позиции под замену стопроцентно. Почему это произошло? Если говорить о причинах произошедшего, то это заводской конструктив. Не заводской брак, а просто конструктив. Ввиду того, что подшипник здесь настолько мизерный, он похож на подшипник, который в генераторах устанавливается, либо в другом навесном оборудовании в автомобиле. А данная позиция держит целый первичный вал, узел высоконагруженный и очень быстро изнашиваемый. Это конструктивная недоработка. И самое главное, что у нас с конусами и ремнем. Ввиду того, что автомобиль практически сразу уехал в ремонт, и человек не продолжал эксплуатацию, бывает часто, что люди не договаривают о том, что как коробка вышла из строя, то есть говорят, что они эксплуатировались с неисправностью там 1 день, на самом деле несколько месяцев, либо говорят, что несколько месяцев, на самом деле эксплуатировали 1 день, что тоже имеет место быть, то есть объективность. Хотя в этом ничего страшного нет, чтобы сказать объективно, когда появился шум и что с этим делать. Ну, человек еще советской закалки, он, естественно, закончил свою поездку сразу моментально и обратился. Одним из слабых мест является солнечная шестерня, она просто отваливается. Это солнечная шестерня, так называемая. Бывает так, что на некоторых машинах, на Жуках, к примеру, она ломается. Каким образом? Эта шестерня отделяется от корпуса барабана, и машина перестает ехать вперед в один прекрасный момент. То есть она разъединяется по шву. Чем это обусловлено, не могу сказать. Качеством изготовления, либо какими-то другими вещами. Плюс на конусе не держится гребенка. То есть гребенка сама по себе, с которой считывает датчик, она проворачивается. Ну, то есть датчик не может объективно считать количество оборотов с конуса. Из-за этого блок управления вариатором не может понять, какое количество оборотов у конуса, и продумать свой алгоритм работы. Шлифовать конус не имеет смысла ввиду того, что излишний слой с них снимать это не есть хорошо. Плюс состояние ремня не вызывает никаких нареканий. Ремень за 90 тысяч километров, кстати, в очень хорошем состоянии. Там даже нет, не стерт протектор, там не на 20%, не на 30%, его там износ 10-15%, что тоже не может не радовать. То есть щадящий режим эксплуатации. Пришли запчасти. Начнем с первичного вала. Вот он, уюзанный первичный вал с поврежденным тефлоном. Сейчас покажу. А ну-ка, зумируйся. Вот поврежденный тефлон, и сам первичный вал, его плоскость повреждена. Здесь, как мы видим, плоскость даже не имеет минимальной выработки. И тефлон в нормальном состоянии. Следовательно, этот вал новый. Подшипник здесь идентичный, не имеющий никаких посторонних люфтов, в отличие вот от этого.
Далее. Посадочная плоскость первичного вала. Сама вот эта цапфа, она, которая стояла в трансмиссии, уже выработала свой ресурс. Здесь выработка. Та, которая пришла, здесь выработки нет никакой. Далее санаксовский клапан под масляный насос, потому что он имеет минимальные задиры, и комплект тефлоновых колец. Так, конфет не положили, жалко. Будем это не спеша собирать и уже делать какие-то выводы. Осталось у нас проварить фитинг радиатора. Вот здесь вот радиатор отдельно охлаждения трансмиссии находится, вариатора, вот он. Сюда подводятся шланги, подача и обратка. И есть небольшой здесь, так сказать, заводской дефект. Небольшое запотевание здесь. В сочленении шланга и фитинга, то все сразу проварить это аргоном. Аргонщики за это дело берутся, то есть здесь вопросов быть не может. Второй бы тоже скоро бы потек. Что-то с ними страшное происходит. Теперь включи драйв. Отпусти тормоз. Потихоньку на тормоз. На нейтраль. На паркинг. Теперь на реверс. На нейтраль. На драйв. Отпусти тормоз. Звука постороннего нет. Будем досконально сейчас все проверять и потом проверим ее на дороге. Как она себя ведет? Но того звука, который был изначально, его нет. И посторонних шумов тоже никаких нет. Так, на нейтрале никакого звука нет. На нейтрале все нормально. На драйве тоже. На паркинге тоже. Посторонних звуков никаких нет. То есть все нормально в штатном режиме. В плотном потоке при рабочей температуре тоже все в штатном режиме. В городских условиях, если мы ездим газ-тормоз, никаких нареканий нет. Касаемо данного рода эксплуатации, данного автомобиля, он эксплуатируется всегда в щадящем режиме. Здесь к владельцу нет никаких, так сказать, опасений, то, что он будет как-то неаккуратно его эксплуатировать. Так как изначально все 90 тысяч километров была размеренная медленная езда. Практически отсутствовали пробки. Поэтому и ремень, и конуса в нормальном состоянии.
На одном из конусов есть потертость, но ничего страшного, она не чувствуется, она не прочувствуется, там нет никакого задира. Протертость, она видна, но структура металла не нарушена, то есть там нет никакой лунки, нет никакого, так сказать, нарекания. По трассе все в штатном режиме. Здесь мы отследили непосредственно данную трансмиссию в прогретом состоянии, чтобы она полностью прогрелась и выдала, так сказать, что с ней может быть после сборки. Режим обкатки в любом случае производится, даже если никаких вещей, каких-то из ряда вон выходящих и механизмов не меняется, все равно обкатка имеет место быть, она необходима жизненно. Поэтому здесь все в штатном режиме. Все плавно и хорошо. То есть никто не застрахован, просто надо проявлять самодиагностику, следить за шумами, поведением и за маслом. Менять масло в обязательном порядке. Для всех трансмиссий можно обязать раз в 40 тысяч, это нормально. Это нормально для наших условий эксплуатации, для нашей страны. Всем удачи на дорогах, всем пока. Я дал ей понюхать фрикцион сожженный. Сейчас она по этому запаху определит, у кого сожженная трансмиссия. Матильда, ищи.